Друзья, сегодня в День друзей мы вот с вот такой веселящей, так сказать, дозой, чтобы нам было весело, прибыли 9 июня на прекрасные берега Старочеркасского залива на рыбалку. Сейчас поставим офреймы и будем праздновать. С нами друг Юрий, друг Геннадий, друг Людмила, ну, какая-то вот. И видео посвящается для тех, кто дома, на диване, у компьютера, на работе, ну, а мы здесь, на природе.